Типовая продукция провинции Мачерато. Вина. Среди вин Мачерато хотелось бы отметить Мателлика Вердикио и Россу Пичено. На холмах с плодородной почвой, окружающих Чивитанова Альта, растут особые сорта винограда. Виноградники, которые порождают вина с уникальными органолептическими характеристиками. Здесь представлены виноградники различных сортов, таких как Каберне Савиньон, Санджорезе, Мерло и так далее. К числу крепленных вин относят Верначе и Серра Петрона. Док, игристое вино, цвет от насыщенного гранатового до рубинового, необычным, приятным, сухим, сладковатым вкусом, слегка горьковатым послевкусием. Вино Котто из виноградного сорта Требьяно. Изготавливается из проваренного виноградного сусла с высоким содержанием алкоголя. Сухое и сладкое, преимущественно оттенков янтарного цвета, интенсивный аромат с фруктовым привкусом. Также здесь изготавливается вишневое вино. Готовится оно из виноградного сусла с Санджовезе и Монтепульчано с добавлением вишни и сахара. Имеет рубиново-красный цвет. Приятное ароматное вино с неповторимым вкусом и приятным кисло-сладким послевкусием.